Уж сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, но только все не впрок, и в сердце льстец всегда отыщет уголок. Вороне где-то бог послал кусочек сыру. На ель ворона взгромоздясь, позавтракать было, совсем уж собралась. Да призадумалась, а сыр во рту держала. На ту беду лиса близёхонько бежала. Вдруг сырный дух лису остановил. Лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Лутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом, с вороны глаз своих не сводит. И говорит так сладко, чуть дыша: «Головушка, как хороша! Ну что за шейка, что за глазки? Рассказывает, так право, сказки! Какие перышки, какой носок! И верно, ангельский бы должен голосок! Спой, Светик, не стыдись, что ежели сестрица при красоте такой, и петь ты мастерица, ведь ты была бы у нас старая птица!» Вещунина с похвал вскружилась голова, от радости взабу дыхание сперло. На приветливые лисицыны слова ворона каркнула во все воронье горло. Сыр выпал, и с ним была плутовка такова.